Отже, відзначаємо сьогодні всесвітній день здоров'я. От бачите, ми вже тут трішечки почали приго... відзначати. почали його відзначати, трішечки приготувалися і маємо нашу гостю. Запросили гостю, яка не побоялася в таку погоду дістатися до нашої студії. Мужна людина Ще, е, баночки. Я так розумію, були недаремні сьогодні. За цієї погоди вас вітром не занесло нікуди. Ви дісталися прямо до нашої студії. І тепер представимо нашу гостю нарешті. Це Ольга Цимбаленко, завідуюча лабораторією одного з фермерських господарств нашого міста. І на роботі Ольга Іллівна займається контролем за якістю продукції, яка виготовляється на підприємстві. Тож наша гостя професіонал у якості консервації. Васю. Вітаю. Учись. О, Вітаю ну, звичайно, вітаємо вас в нашій студії. Ну, будь ласка, розкажіть нам, от які взагалі то правила щодо консервації, які норми, як ваша лабораторія це, в цей час. Чим вам доводиться Зачем займатися що працювати, так. Ну, Задача лабораторії определяти качество продукції, определяє качество продукції. фермерского государства Владам лаборатория подразделяется на три такие функции, три подразделения, будем говорить. Первое – это агро подразделение, второе – физико-химическое и микробиологическое. Начиная с высадки овощей в поле, это агролаборатория проводит контроль. Далее все сырье, овощи, которые поступают для производства вот этих наших консервов, соков, проверяется в лаборатории физико-химической и микробиологической. Точно так же проверяются вспомогательные материалы, тара, банка, крышечка вот в данном виде. И параллельно по техпроцессу ведется контроль продукции, которая будет уже вот в нашей банке. И готовый продукт по, при отгрузке проверяет на качество уже самих консервов. И микробиологический контроль по техпроцессу проверяется, естественно, чтобы наши консервы соответствовали промышленной стерильности. Что это значит? Это значит, что в данной баночке не должно быть микрофлоры, которая будет развиваться и жить при температуре хранения этого продукта. Ну и далее я могу вам рассказать о том, какие должны быть консервы, если это так вот... Обов'язково, да. шановні друзі, 76 92 42, Наш телефон студії прямого ефіру. І ви можете поставити наші гості свої запитання. Сьогодні ми стежимо за якістю консервованої продукції. Да, вот расскажите, там, да. пожалуйста, какими должны быть вообще консервы. Да. Вот мы приходим в супермаркет, огромное количество выбор, да, огромный. Как э, вы вычислить, отличить а -а -а. Прав правильно сделанные консервы, свежие и не отравиться? Ну, а При... и бабули продают на mm -hmm. э, да. всяких стихийных рынках, то ж требо быть уважными, правда? Да, вот прежде всего покупая в супермаркетах консервы, уважаемые телезрители, обращайте внимание, вот мы покупаем прежде всего глазами. Мы смотрим на баночку. Нравятся нам содержимое банки. Степень смотрим укупорки. Это очень важно, потому что если здесь нарушена укупорка, то продукт может быть уже дефектный дипсованный. уже зипсованный, он уже не не годен к, к использованию для этого вот на нашей крышке есть вот посмотрите кнопочка контрольная кнопка а вот это кнопочка вот, контрольная кнопка вот она эта кнопочка посмотрите на нее она должна находиться вот в таком горизонтальном положении не хлопать вот Со попробуйте да. кнопочка. специальная ага. кнопочка которая показывает нам а, на наличие вакуума то есть на его степень нажимать, герметичности. Вот нажимать, да, эту Нет, вот вы просто проводите пальчиком. Вот, против кнопочку. И видите. Никола. Я никогда не вот эта кнопочка, что желательно, кнопочка. чтобы крышка была с этой кнопкой. Это у -у -у. называется контрольная кнопка. Если она вот в таком вот положении, у -у -у. как сейчас находится, это говорит о том, что продукт закрыт герметично. Там есть вакуум. А чего у всех крышечек есть такая кнопка? Нет, не, не во всех крышечках. но мы, мы стараемся использовать вот такие. Эта кнопка удобна и как покупать, так же и производителю. А если что не так. индикатор. что да, индикатор. Так так. Да. кнопочку. Если что-то не так, кнопка находится в выпуклом положении. Это говорит о том, что вакуум там уже нарушен. Там может быть, происходить уже какое-то брожение, развитие микрофлоры. Есть такая микрофлора, которая ну, живет в продукте и в процессе жизнедеятельности вырабатывает газы, и вот эти газы... Понимается, понимается, естественно, понимается, mm -hmm. да, брожение, естественно происходит вздутие кнопки. Это говорит о том, что продукту употреблять нельзя. Ну, а дальше... можете вы mm -hmm. сказать, до каких здесь здоровья может привести съевание неякественной консервованной продукции, хотя сдавалось? Это же овощи, что с ними mm -hmm. может быть? Да, это это очень серьезно, потому что консервы, как правило, вызывают кишечные расстройства, если вот некачественные, дефектные консервы. Вот, Может даже если вот, например, мясные, я не буду это, конечно, обсуждать, потому что это немножко не, не моя среда, вот, то может быть даже летальный исход. Поэтому очень внимательно надо быть при покупке консервов. Двидите на кнопочку. Дивить, У -у -у. смотрите на кнопочку. Далее мы смотрим на сами овощи, в данном случае на томаты. Я тоже хочу да. дивиться на овощи. Смотрите, овощи должны быть э, цвета, приближенного цвета к естественному цвету овощей. Настоящему, да. Вот. Далее они не должны быть мяты э, э, треснутые героочки в да. один в один. Угу не мятые и не треснутые. Да. кнопочка нормально. И кнопочка нормально, mm -hmm. да. Если огурцы там или томаты в таком вот состоянии, это говорит о том, что они использовались для консервации уже после какого-то хранения длительного или нарушен их процесс. Если они мятые, да. Если, если они там... морщины и там такие mm -hmm. вот, да. И это и... может быть не качественный продукт. Да, естественно, mm -hmm. это может быть и не качественный продукт, а может быть уже просто переваренное вреда такого не нанесет, но и пользы будет мало. Угу. Далее мы смотрим на цвет заливы. Ну, тут тут надо прозоры просто. Рассол. Рассол. Да, будем говорить рассол, рассол да, по-простому, рассол. <рес> вот. После свят очень корисна речь. <рес> багатьом. Да. Ну, дело в том, что э, а этот... Он, він, он должен быть, он должен быть да, он должен быть э, прозрачный. Если он мутный, то это говорит о том, что там уже использовалось какое-то некачественное сырье. Или, опять же таки, нарушен их процесс. Или, может быть, в овощах находятся какие-то химические включения, вот там при обработке полей. Это все может в процессе произойти реакция с содержимым залива и Бачиш, Галю, ото чоловікам треба уважно дивитися зранку, що вони п'ють у тому розсолі. Ото чоловікам треба вечора попіклуватися про своє здоров'я, щоб вони могли відстежити. Зранку не повіджити прозорість розсолу. Провести аналіз на якість. Ну от далі о качестві. Потім ми внимательно читаємо етикетку. Етикетка це теж важливо. Це дуже важливо. состав мы какой дивимся. состав, Со -состав, Со -состав да. продукции, для да. начала мы смотрим как называется этот продукт это должно быть обязательно указано на основании какого документа выработана эта консерва а что же она такие буковки маленькие это согласно ГОСТа по которому того, текст. Люди просто э, большая этикетка закроет смогу. всю банку всю продукцию а вот, mm -hmm. а Інформація довіна бути дана в повному об'ємі. Є люди, які думають, що такими маленькими буковочками пишуть не для нас. Нам треба е, прочитали назву огірки, все, ага. взяв, подивився огірки, нічого, кнопочка не піднялася, все але добре. Це для розвитку зору. Для розвитку або от, його. От приходиш у магазин і починаєш розвивати свій зір, що довго-довго-довго. Так дивишся, до кінця магазину йдеш, вже бачиш, там я не знаю. Ні, але тут є і крупні букви. На что да. треба звертати увагу на этикетке? Ну так, огірки там крупно Нет, внимание на состав. Угу. ДСТУ наше подразумевает в консервах только овощи, А где оно тут зелень, написано? Зелень. Где написано? Где треба дивитися? Склад. Угу. склад. Склад. Только угу. овощи, зелень, вода О, значит, и больше ничего другого. Ни консервантов, ни ароматизаторов. Емугаторів, загустителей. ГМО. ГМО, без ГМО. Це без овощи. ГМО, не. Это не должно бути. Так, огірки, марона заливка, так... заливка, цукор, білий сіль, кухона, регулятор кислотності, кисло, п'янощі, да. чесничок, лавровий листочок. Тобто О. без ГМО все без наші вода. українські да. рідні овочі. Овочі, які е, виросли на нашому полі, вот угу. вони. Тобто, якщо ми не побачили такого якогось да. забороненого продукту, ми зможемо сміливо взяти. Але я особисто не часто читаю склад, а от дивлюсь на е, термін виготовлення. Термін виготовлення, значить дата Дата на банці. банке. Здесь написано вірно, срок годності. Там? Срок годності там консерва. Вот uh -huh. написано 36 місяців, тобто uh -huh. 3 роки. Здесь перша строка дата іготовлення. Uh -huh партія 7.08.14 да. року і, і... кінцевий итох реалізації до 17 mm. року і написано без гаму. Отже, mm. ці консерви ми можемо споживати. Без... І і ще важливе зауваження. Скруту банку, mm. скруту банку ми відкрили баночку, услышали характерний хлопок. Угу. Mm. Буває, якщо кришка без кнопки, вона горизонтальна, mm. і так от купили, ничего не подивив, відкриваючи, не услышали хлопка. Это уже должно насторожить покупателя, потому что это говорит о том, что там вакуума нет, и э, может быть там уже что-то быть такое нежелательное для, для этих консервов. Поэтому хлопок использовали сколько использовали, остальное хранится в холодильнике, написано, не более 48 часов при температуре 5 градусов, это, ну, температура холодильника. Все, вот это вот что касается. Хорошо. А что касается соков, скажите, пожалуйста, Будь вот, ласка, два слова. Да. Можешь час лететь, а у нас еще. Потому что запыка. вот очень важно, вот особенно детям выбираешь соки. Очень много разных соков сейчас. Да. но ну, детям, вы, да. детям, это в зависимости от возраста у. есть соки для детского питания. Это соки для взрослого да, населения. Для всех уже, да. да, для трех. Ну, детское питание это до трех лет. Далее уже можно по нему госуда Соки, соки с мякотью очень полезны. Пектин. Очищает и организм наш улучшает работу желудочно-кишечного тракта, витамины, морковный сок эликсир молодости. Коротко, сами знаете, каротин про витамин А. Это очень полезно. Как и же вот стежите их якость? Вот, вот смотрите, важно смотреть на дату изготовления. Та же кнопка, это все я повторяться ага. не буду. Дата изготовления. Ясно, что когда тыква. Октябрь, ноябрь ⁇ это тыква, которая прямо с поля использовалась. Mm -hmm. Вот она. Посмотрите, на стекле остается mm -hmm. вот это как стеклянная бы Стеклянная бутылка. Да, это стекла. Преимущество стеклянной тары, вот одно из преимуществ, это то, что мы видим уже то, что мы покупаем. Видим консистенцию, видим цвет. То есть это натуральный продукт, а не да. выготовленный из консервантов? Нет, да, конечно. Если мы видим, что дата выготовления – это осень? Да, конечно, это, это является одним из преимуществ, показателем. Да. Вот. Ну, что касается вскрытия, это все я уже рассказала, и хранение этой банки. Смотрим, на дне не должно быть кольца. Mm -hmm. Это показатель э, того, что сок долго хранился. Mm -hmm. Может быть там какая-то микрофлора осадок, осадок. Вот этот осадок, который вот так при сбалтовании mm -hmm. осадок, может быть мякоти, mm -hmm. там это да допускается, вот который такой начинается тянется Точно или вид так такой. Само, это мабуть, важно. И в домашнем у консервования да. слить свертать да, Большое внимание надо уделять. Mm -hmm. И вот на границе раздела тара э, продукт тоже не должно быть никакого кольца, потому что это уже говорит там плесень это, это то, ясно, что, что это видно. Сто, это стоим. вы не видите, уже это ясно. А вот такие вот вещи, которые сразу визуально видно, уже такие консервы брать нельзя. Нашим господиням, которые сами готовят консерв домашнюю консервацию у дома, что бы вы порадыли? Вот буквально несколько да. порад по сбереганию. Сохранять продукт. Во-первых, хорошо укупоривать. Стерилизуют, как правило, на водяной бане. Дома, я так понимаю, вот эта стерилизация, она не э, позволяет длительного хранения. Ну, в домашних условиях обычно консервы съедаются в течение года. Ну, тщательно мыть, выдерживать температуру, использовать продукты э, зрелые, не мятые, не порченные. Там обрезаешь, это все не годится. Надо хороший продукт. В зеленых продуктах э, там протопептин Поэтому консистенция будет жесткая. Желательно брать свежие, спелые продукты, а там уже вид сочный и сладкий. И качество сока будет хорошее. Точно так же и консервы. Долго не замачивать, потому что при э, нахождении в воде растворимые водорастворимые витамины уйдут в воду. А на скельке замачивать? замачивать? Ну, огурцы, огурцы, там особо таких витаминов нет. Поэтому огурцы замачивают, на, вот как собрали зарядки. сколько времени проходит, как они собраны, столько же желательно они должны находиться в воде. Якщо їх за тиждень То odолі, не більше 6 часов, тому що там зовсім нічого не залишиться, а залишиться як вата. Дякуємо вам, Ольга Лівна, за дуже корисні поради. Будемо робити тепер консервацію з легким серцем і споживати з огляду на якість.